Работа идет полным ходом. Дедлайн 31 декабря, остались считанные дни. Среди тех, кто решил исполнить главный долг мусульманина, Али Шадиев. В священные места он летит впервые. Напомним, прием заявок на хадж 2026 стартовал еще 1 сентября, что позволило многим подготовиться без спешки. В этом году паломникам обещают улучшенные условия. Будут организованы прямые рейсы из аэропорта Магаз. Также предусмотрены комбинированные туры. Вылет из Минеральных вод до Дубая, а оттуда трансфер на автобусе к святым местам. Наша работа заключается в том, что сделать все необходимое для наших паломников, создать самые лучшие условия, чтобы каждый паломник, выезжающий, улетающий с нашей республики, чтобы он полностью выполнил обряд благополучно, чтобы он сделал хадж. Для этого мы делаем все, что возможно. Паломничество в следующем году начнется 10 мая и продлится около 3 недель. Группы будут формироваться по 40-45 человек. Паломников встретят в аэропорту и организуют полное сопровождение. В каждой группе будет руководитель. Со стороны властей тоже нам помогают. Нет никаких трудностей на сегодняшний день. Алхамдулиллах, по воле Аллаха, все идет как и надо. Все идет очень хорошо. Набор идет. Люди приходят, места почти все заполнены. И со стороны Саудовской Аравии тоже то, что надо было, все оплаты с гостиницами, договора мы заключили. И с авиакомпанией тоже договор заключили. Алхамдулиллах. Республиканский комитет по хаджу обратил внимание на важное нововведение. С 10 декабря на всей территории мечети Аль-Харам в Мекке, включая зону вокруг Каабы, запрещены фото- и видеосъемка на любые устройства. Нарушение правила может повлечь конфискацию техники и другие санкции. Чтобы каждый будущий паломник был готов ко всем нюансам, команда комитета по хаджу сейчас работает в усиленном режиме. Специалисты принимают документы и консультируют жителей каждый день с 10 утра до 7 вечера. На сегодняшний день можно сказать, что наша работа подходит к концу. Мы уже оформляем конечные документы. С каждым днем все больше и больше людей подходит для оформления. Перечень документов, как мы уже ранее говорили, это у нас 10-летний загранпаспорт, российский паспорт, фотография 3×4. Фотографию мы можем сделать в офисе и также оплата. Общая квота для паломников из Ингушетии 1400 мест. На данный момент свободными остаются лишь около 200. Прием заявок завершается 31 декабря, и продление срока может не быть. Поэтому, если вы планируете совершить хадж в следующем году, необходимо поторопиться с оформлением документов. Мария Амбата, Рахим Икажев, Магаз 24.